Здравствуйте, вы сейчас смотрите канал «Как приручить живую природу». Брахиозавры, тираннозавры, вот наша лаборатория. Вот эти человечки работают на нашей ферме, то есть в нашей лаборатории. Вот это наши цветы. Где моя палочка? Ну где моя волшебная палочка? Посмотри куда-нибудь. А, вот она. Ой. Ой. Та-та-та. Ой. Привет. Посмотри в окошко. Вода, кругом вода. Вода, и точно вода. Вода. Ничего, кроме воды. Может, куда-нибудь съездим? Куда? Ну, например, в Африку. У нас тут нет в Африке. Может, полечим тираннозавра? Да хороший ты, тираннозавр, хороший. Поскочу на лошадке. Эй, кто-нибудь дома есть? Дома никого. Пусто и пусто. А вот это что, скульптуры? А что ты думаешь про них? Нет, это не скульптуры. Тише, я услышал сигнал. Какой сигнал? Так, письмо от Дани Юры. У него проблемы с математикой. Мы не решаем математику. Может, ему отписать черточка? Не знаю. Пип-пип-пип. Посмотрю-ка я новости. Сегодня новости про зоопарк. Это про нас. Что тут написано? Написано, что мы уволены. Да что ж такое? Каждый день одно и то же. Нет, с этим надо кончать. Все. Плыву на суперкораблике. А там я есть хочу. А говорят, там очень вкусная кафешка. Ну, пошлите. Ты иди. Конец сегодняшней серии.